Привіт! Зараз ми всі знаходимося в стані ейфорії від перемоги Джамали, і для цього є всі підстави. І я радію разом з усією Україною, разом з усім світом і подумав. У мене ж є свій подарунок і для Джамали, і для усіх користувачів каналу Смачна країна. Рівно 10 років тому у Криму в караван Сараї Саланчак у Бахчисараї. Ми знімали програму про приготування сарми. І навіть цей рецепт є у моїй книжці Смачна країна. І от я в інтернеті знайшов це відео. Можливо, воно не такої якості, якої нам усім хотілося, але подивіться, будь ласка. Ну, і якщо вам сподобається, то не соромтеся, ставте лайки, підтримуйте Україну і будьте з нами. Вам сараї мені сказали, що будь-яка трапеза у татар починається з кави. І ось ми спустилися сюди таке напівпідвальне приміщення. Це кав'ярня, і розкаже, покаже, як робити каву по татарськи це Ельдар Азізов. Может, такой колоритный э, татарин, и я его пытаюсь, знает, он э, украинскую мовин, пытаюсь, че умеешь ты татарскую. Тобто язык можете выбрать любой. Ш что нам нужно сделать для кофе? Ну, я бы хотел сказать, что такие заведения, как кофейные, они были очень популярны в Крыму, потому что Кофе – доволі такий уважаемый, любимий, традиційний напиток в нашому народі. Ельдар дозволив мені намолоти каву справжньою реліквією 200-річним догерменом. Першими ж споживачами кави стали араби. Понад 600 років тому на схилах Аравийских гір росли вічно зелені кущі з яскравими різнокольоровими плодами. Пастух Калдим помітив, що кози, пощипавши листя з тих кущів, неначе скаженіли. За легендою, саме завдяки козам людство пізнало кавове дерево. Етимологія слова кава з однією з версій від арабського «кауе», що означає сила, енергія. Українці ж полюбили цей напій значно пізніше. У міську моду кава війшла наприкінці 19 століття. Вообще, кофейня, она... Именно то место, которое располагает для общения среди людей, будь, ну, кофейня ⁇ это одно из общественных мест, собрания. И, естественно, почему бы за чашечкой кофе, который может приготовить мастер, и присоединившись к своим гостям, ну, поразмышлять на многие темы. ну, Дякую вам за прекрасну учебу, екскурсію. Наші глядачі теж можуть приготувати собі каву. А ми тим часом підемо на гору. У маленьку турку насипати 5-10 грамів дрібно розмеленої натуральної кави, залити 100 грамами свіжої холодної води, довести до кипіння і зразу подати до столу. Окремо у тонкій склянці подати холодну кип'ячену воду. Пьют каву невеликими ковтками, запиваючи холодной водой. Можно без цукру. Караван сарай, все чудово. И кавьярня, и вот этот фонтан. И мой следующий учитель, это Рутен Ислямов. Витаю. Понимаете, как я говорю, так? Понимаю. Яку ставу мы будем делать? Мы будем готовить э, крымско-татарское национальное блюдо, называется сарма. Сарма. Сарма, да. Э, блюдо сарма, э, это наподобие российских или украинских голубцов. Это, это блюдо, можно сказать, все считают своим национальным блюдом, но в, в каждом ну, каждый каждый народе... А долма что это такое? Долма это долман. набитый перец, фаршированный перец. А, это другое, да? Да. Угу. А, слово "торма" это в буквальном переводе значит закручивать. Все... А закручивать что? Что нам надо для этого дела? Для приготовления нашего блюда значит надо килограмм мяса, какого? Говядины. Довядины. Килограмм мяса, 200 грамм жира, угу. 300 грамм лука, средненькую морковочку и рис. Желательно, чтобы он был очень хороший. И не разваривался. И не разваривался. 150 да? грамм риса. Боже, ты как кулинарная книга, Все, мужчина должен все уметь. Еще все У меня еще не было такого, чтобы меня по так рассказывал. Что относительно фарша? Наши, это виноград. Наше блюдо, да, главная часть, это молодые виноградные листья. Сейчас сезон как раз идет, да? Конечно. Чтобы э, блюдо получилось изысканным и очень вкусным, собираются только молодые виноградные листья, потому что они придают такой кисленький, специфический вкус. Что мы починаем? Мы начинаем с мяса. Так. Берется мясо? Я руки помыл. Конечно. конечно. Все, все нормально. Перекручиваем, я же. Да, да, да. -да. Боже... Ну вы, вы, тут чудесно подготовились к встрече. С... А знаешь, у нас есть такая поговорка. Или не буду говорить, обидитесь. Ну, говорите? А вот это незваный гость хуже татарин. Что это значит? Вот мы как бы незваные гости, а вы нас встречаете как. Надо менять эту пословицу. Нет. Надо, наверное, менять. Татарин, как всегда, званый гость. Вы пришли в... вообще сама наша нация очень гостеприимная. Даже вот у нас вот, вы только пришли, вас сразу повели в кофейне. Вас сразу напоили кофе. Это у нас заложено издревле. И сказали, Потому... даже спрашивать не будем, зачем вы пришли. Конечно. За то в караван сарае користуется электричную мясорубку. А значит, давно тут не користувалось, а? Ну, в общем, технологія понятна. Технологія. У нас уже є технологія производства злофарше. Всім понятно, так. Добавлю все-таки себе. Хорошо. Два слова. Свинину брати нельзя, правда? нет, ні, ні, ні. На відміну від українців, у яких культ свинини, татари вважають за гріх навіть подумати про неї. Ми ж з Рустевом переклали фарш. яловичим жиром до великой миски и почали шатковать и цибулю. Чем меньше лук, тем более сочные получаются у нас сормушки. Сормушки? Да. Это мы так их ласково называем. Ух ты! Из-за их вкуса. Вот отлично. А татары плачут, когда а, а, лук режут? Да. Нет. У вас особые глаза какие-то, да? У нас просто э, практично блюдо додають целутюки, мабуть, вже просто звикли до цього. Пошатковану цибулю додамо до фаршу, а далі натремо на дрібну терку морку. Саме главное, це фарш. Щоб не сухий, щоб він був Не знаю, чи вміє так справлятися з фаршем Ігор Кондратюк, але судячи з його продюсерського хисту, подібну науку опанував би швидко. Тому порада і для нього. Додамо морку до фаршу, так само как и 150 грамів сирого рассыпчастого рису. Порежем зелень. Лето, благодать. В Бахти Сарай багато людей туристів приезжает. Конечно. Это же э, древняя столица Крымского ханства, крымских татар. И я думаю, людям очень интересно посмотреть, как живут татары. И вот, кстати, вы видите, вот наш салатик отображает э, образ. Ваш как Кто? раньше образ? Салачик. Салачик. Что такое салачик? Салачик это вот наша местность, где э, располагается наш караван-сарай. А что такое караван-сарай? Караван-сарай это, как сейчас э, на современном языке, это гостиничный ресторанный комплекс получается. Да, ты... раньше, раньше в караван-сараях путник мог остановиться, сам поесть, накормить свою скотину, напоить, мог переночевать там же. Это полный... А что касается рецептуры сармы, то до фарша радимо добавить пол столовой ложки соли и трохи меленого черного перца. Все ретельно перемешать. Вообще сама вся восточная кухня, она сама вся э, питательная, калорийная. Очень, э, очень много масляных блюд. И, и конечно же, э, практически все любители острова. Что такой интересный человек? Какое у тебя образование? У меня Средне ага. специальное. Кулинарное? Нет. Я закончил санкт училище культуры. А, ясно. Видишь, <говорит> Саша? Это я по-намареву говорю. Ага. Як сарму треба не так... Заяця, а тут, Наверное, как сарму нужно робити Потому что мне так кажется, что ты любишь такую страву Ты же бывал тут? Наверняка понравится Приезжал он в сарай Даже не знаю. Знаете? Вот тут начнутся проблемы. Еще вы мне я могу, а вот как его завернуть правильно? Маленький. Мне не для первого раза, треба больше. Бо... Надо учиться всегда на малом, чтобы получилось на большем. Да? Конечно. Есть, я понял. Так. Нет, вот этим. Вот, себя. вот этим, чтобы вот да. этот вырез, да, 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 не знаю как его пикантно назвать, но чтобы угу. вот это было сюда. Да. Ко мне. Берем фарш. И рукой. Богато? Нет, это много будет. Вот, пойдет. Угу. Да. Теперь заворачивайте. Вот это мы делаем чуть поплотнее. Сарматим сейчас, а. да? Сар... Нет. Не, сар... не сарматим, а сарамос. Значит, сарамус. крутим. Крутим, сарамос. Да. И теперь вот эти вот края вовнутрь. Плотненько-плотненько. А может покажи, Нет. Под... потому что я, я не могу второпать. Ух ты! Это треба маты навочок. А Украине ты можешь такие готовать? Дозволяешь? Конечно. Вот так вот. Ух ты, ля Класс. Такой нюанс. Они... Э, вот эта вот гладкая сторона, да, это, будет, миста, это будет лицевая сторона. То есть. А вот эта то сюда да, да, это да, это будет внутренняя, пар. да, да, да бо ми не сказали цього. Ми з Ростемом вже накрутили до, достатньо такі сармушек Далі що робимо? Скільки людина може з'їсти? На порцію скільки йде в среднем На порцію 5-6 штучок. Угу. Но е, сколько Человек может съесть. Как я могу судить о человеке? Мы с дороги. Вы а, с, с дороги? Да. Но ну, я думаю, вам с дороги порции 2 три Это будет самое нормальное. Мне полторы, остальным две-три, потому что я же баченный худые такие У -у -у. трошки. Водой заливать или как? Заливаем водой. Холодной водой, не кипяченый. Желательным поплотнее. Караван сарає, дивовижно, ну для мене принаймні все. І ось ця арба, і те, що... Бачите, там є такий знак, що алкоголь стоп. Тобто не можна тут пити, господарі самі не п'ють і не дозволяють цього робити нікому. Так що у нас абсолютно здорова експедиція. Ростева, да. так це літня кухня, да, да, да. по-вашому теж кухня називається? Конечно, кухня то есть, в переводі Ашхани, значить комната для їди. Ашхане, и э, если пища готовится на костре, оно имеет свой вкус изысканный, такой, с дымком. Так, заливается водичкой. Оно мое покрывать его. Вот, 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 еще, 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 еще. Еще? Да, еще. О, как раз. А як ти знаєш? Це ну, такий е, порціонний графін, да? ага. так? Так. До Ніжне м'ясо яловичине або баранине пропустити через м'ясорубку, додати жир, дрібно нашатковану цибулю, перетерту морку, сирий рис, сіль та перець. Фарш ретельно вимісити, обдати окропом молоді листя винограду, покласти фарш на ребристу поверхню листка загорнути. Сармушки щільно скласти у каструлю, залити холодною водою. Після закипання варити 15 хвилин, подавати гарячими і сметаною. Східна казка ожила. Ось так виглядають сар сармушечки, да. сарма. А ну, я теж потрапив трошки в дитинство. Я правильно? Да. Як правильно. Це називається? ж Это... ваш парадний костюм такий, да. так? Парадновиходною, так. Да. Парад на <laughs> Такий падішах. Я пью есть. А, теперь это делается так. Вот, берете тормушечку. Тормушечка. Угу. Сметаночку. Ага. в середину сметану да. кладем. И все остальное элементарно. Класс. Mm. Вкус. Смочни. Справа. Смочнить окраина. Червоні жерепа. Касковый бахти сарай. Тільки що что он не хочеш співати мені нічого. Когда є таке блюдо, хто ж буде петь? Дійсно. Ну що? Пити тут не можна. Тому у нас сьогодні повністю здорова. Здоровий харч. Зачем пить, если есть такие блюда? Здоровая передача. Чудовое літо. До побачення всем. Дякую за те, що завдяки вам я отримав таке задоволення і познайомився з такими чудовими людьми. Спасибо.